можешь показать? Вот так я уже показываю. Вот так уже все понятно. И кто так ходит, непонятно. Вот так вот, говорю. Ну и кто так ходит? Рассказываю. Это человек. Да ладно. Да, Профессия только с людьми связана. человек в костюме матрешки подает какие-то там штуки и вороненных. Офигеть. Я бы в жизни не... Ты выиграл. Мама, ты что забыла, что вот так надо было Ты ходить? знаешь, тысячу человек такой. Ой, Ладно, все, Руслан победил. Молодец. молодец. Да, я выиграл. Алиса у нас такая смешная. Вот, Русланчик, подуй в дудочку. Подуй сначала сам. Сейчас. По-моему, отлично подумал. То есть вот так. Алисе вот так вот показываем, дальше ей в ротик суем, а она вместо того, чтобы дуть, поет, имитирует этот звук. А ну-ка, Алис, давай. Алис, это для твоего же блага. Ой! Получилось, да? О! Молодец. Молодец. Так, Алёша у нас продолжает переделывать вот эти вот плитки. Наконец-то у него выходной, да. Купили 4 плитки. Ну, в принципе, здесь 2 нужно поменять. Для того, чтобы опустить проводку и уже повесить светильники. Когда повесим светильники, уже можно потом зеркало покупать. Сердце кровью обливается. Да? А сегодня повесятся светильники? Нет. Почему? Подсохнуть же должно. Ну, И до 12 ночи. А затереть? Ну, А затирка? а затирка не У меня мешает. завтра. А потом я как буду тебе затирать там? Это Вообще все мне не мешает. мешает. Ага, знаток. Блин, я Ты только хотела знаешь, как волосы попробовать. обрезать. Мы начали делать камин, поэтому Лёша сегодня поехал за лепкой гипсовой, которая будет украшением для камина. И вот покажу, чтобы вы примерно ориентировались, что выходит, точнее вышло на 2570, то есть одна лепка только на это вышла. Плюс нужен гипсокартон, краска, профиля, шпаклевка. Когда уже сделаем полностью, подведу тоже итоговый расчет, а вот лепка на такую вот сумму. Причем ее сказали будут делать неделю, но постараются в понедельник, чтобы уже была готова. Лисенька тут капризничает. Хочет. Да, сейчас мама покормит. Русланчик проявил братскую заботу и испортил супер кадр. Как Алиса добралась до Да. чемодана. Нет, Это- не до чемодана, до вон той серой сумки. Она ее придвинула к себе и сидела ковырялась там. Она вот туда ползла, я ее оттуда вот отодвинул, поставил вот сюда. Я же чемодан полезла за паспортом, ну, за этим карточкой, а он так с таким ты смотришь, что я чемодан открыл, что-то достался. Я еще подумала, сейчас Ой, Алис, это что ты такое? Тоже строганула? Сейчас думаю, она увидит, что там что-то можно полазить. Да. Смотрите. Давай. Ребенок. Сегодня у нас уже пятница, и детки заболели. Ночью меня разбудил Руслан с температурой и с соплями, и сегодня утром Алиса с соплями. Так что капризничает целый день. Вот сейчас ждем папы, чтобы он привез инструменты с работы. Взяли попробовать в этом месяце вот такие вот памперсы Sleep and Play. Взяла где 86 штук. В общем, цель такая: найти недорогие нормальные подгузники. Хаггисы, я говорила, что вообще категорически нет. Здесь 86 штук, четверка. 8-14 килограмм, как раз вот то, что нужно. Просто сухие, просто доступные. И такие мы ни разу не пробовали. Они достаточно тоненькие. Алиска, покажи, дочь. Внутри вот так вот. Естественно, есть отдушка, вот эта типичная, которая присутствует на всех подгузниках памперс. Ну, попробуем, посмотрим. Но по размеру хорошо, что взяли именно 8-14. Они, по-моему, там есть 7-11. 7-11 было бы маловато, думаю. Вот уже на четверку перешли. Давай скажем по размерам. Высота у нас 1,20 м, да? А внутреннюю часть мы мерили по нашей клетке, которая внутри будет стоять.
Получается 40... Сколько? Клетка 40, а мы сделали 45. Клетка 40, мы сделали 45. От пола идет сколько расстояние? Ну, приблизительно 28 сантиметров. 28, да? Ну и здесь, получается, будет обрамление, маленький декор, и вот здесь уже такой Карниз. карниз, да. В общем, такой каркас. Лёша говорит, что вот такие не нужны широкие, потому что они дороже. Просто ему они бесплатно достались, поэтому мы их делаем. Вообще вот таких тонких хватит, узких, то есть. Как мы там сказали, у нас камин сейчас в стиле лофт или хай-тек, металлический. Сегодня уже суббота, и у нас была просто какая-то сумасшедшая ночь. Во-первых, Алису вырвало фонтаном, я не знаю с чего вдруг. И она после этого не захотела ни пить молочко, ничего, просто водички попила и до 9 часов спала. А Русланчик у нас тоже всю ночь плакал, потому что... Рассказывайте, что я болею. Чтоб тебе пожелали здоровья, ты быстрее выздоровел. Иди Весь сюда. мир, что ли, хочет знать об этом? Да, потому что я знаю, что тебе сейчас пожелают здоровья, и ты быстрее выздоровеешь. Даже? Чем бедный Весь мой мир, мальчик. что ли, должен знать? Бедный мой мальчик, сегодня у него ночью была под 40. Горло опять. В общем, будем вызывать врача. Нет, Что нет? нет, Да, будем вызывать врача. Пусть горлышко посмотрит. нет. Идем кушать, завтракать. Откусанные греночки на завтрак. Сейчас тоже буду. Оригинально, капитально, досконально. Лёша, Лиза проснулась, идем делать камин. Все, лафа закончилась, камин идем делать. Лёша купил лист гипсокартона на 2 части, да, разрезан? Да, лифт поместился. Вот каркас. Каркас уже же все взяли. Ага. Вот так вот выглядит конечный вид каркаса для камина. Мы, кстати, решили заднюю стенку не делать, просто внутри покрасим в белый, и вот эти обои тоже как раз в белый. Так что сэкономили еще немножко материал. И, короче, Леша будет сейчас обшивать. А, ты хочешь сразу дырку вырезать, да? И цельным куском прикрутить. Да. Ну ты вообще... У меня это инноватор идеи. Нет, так это делаю. Так и делаем? Да, А ты просто в прошлый раз тоже? Там нет. Зайка, ты просто супер-пупер мастер. Я думала, ты вот, оно же у тебя вот так лежало. Я думала, что ты вот так вот ее сделаешь, а потом еще сверху. А ты, оказывается, вообще супер-пупер. Итак, у нас наверху 2, да? Ну да, тут же жесткая часть должна быть. А что там такие кусочки? Это типа не хватило? Ну, И ты да. кусочки делал, да? Ага. Да, здесь, короче, 2 нужно. Вот Леша их зафиксировал.
А ты их тоже шурупами или... Не, силикон. А, на силикон, да, посадил? Внутри тоже. Вот таким вот образом. В общем, девчонки, теперь грунтовать, потом клеить уголки, потом шпаклевать, потом опять грунтовать, потом красить, клеить гипс, да? Потом опять грунтовать? Нет. Фу, наконец-то. И потом уже красить. 2 слоя мы в прошлый раз красили. Ну, если мы дюлекс возьмем, 2 слоя. Дюлакс мы не будем брать, это очень Литровый. дорого. Нет. Мы возьмем обычную белую краску, которую в прошлый раз. Поэтому она туфтовая слазила постоянно. Ничего не слазим. Еще как. Блин, ну дюлакс дорого для камина. Еще литровая тем более. Не будем.